Утро следующего дня. Итак, друзья, как я и говорил ранее, мы приехали в Минск специально на день раньше для того, чтобы посетить одни из главных достопримечательностей Беларуси. Это два замка – Мирский и Несвежский. Для того, чтобы экскурсия была насыщенной, информативна, мы получили достаточное количество полезной информации об истории Беларуси, создании этих замков. Мы пригласили с собой вот этого замечательного человека, которого зовут Алексей. Он профессиональный гид по Республике Беларусь.